За последние 4 столетия люди освоили географию, проникли в недра Земли, покорили океан. Человек создал устройства, благодаря которым он может передвигаться по Земле и летать, общаться с жителями других континентов, не покидая собственного жилища. Люди научились использовать источники энергии, предотвращать эпидемии смертоносных болезней. Эти и другие достижения – результат научного подхода к познанию природы. Физика тесно связана с астрономией, химией, биологией, геологией и другими естественными науками. Физическими методами исследования пользуются ученые практически всех областей науки. Физика – наука, занимающаяся изучением основополагающих и вместе с тем наиболее общих свойств окружающего нас материального мира. Материя – это объективная реальность, существующая независимо от нас и нашего знания о нем. Материя существует в виде вещества и поля. Основными формами существования материи являются пространство и время. Движение является способом существования материи. Все физические процессы и явления, происходящие в природе, можно объяснить типами фундаментальных взаимодействий. Это гравитационное, электромагнитное, сильное и слабое взаимодействие. При изучении физических явлений и процессов следует физическому методу исследования. Для этого, опираясь на опыт и делая предположения о сути того или иного явления, выводят качественные и количественные законы природы. Открытые законы проверяются на практике. Процесс наблюдения тесно связан с умением внимательно следить за происходящим. От обычного наблюдения, созерцания, научное наблюдение отличается тем, что позволяет приходить к ответам на поставленный вопрос. Далее в цепочке исследования лежит важное звено – гипотеза. Научная гипотеза – высказанное суждение, недосказанное утверждение, предположение, объясняющее наблюдаемые явления или результаты лабораторных экспериментов. Как правило, гипотеза высказывается на основе ряда подтверждающих ее наблюдений и поэтому выглядит правдоподобно. В ходе эксперимента гипотезу доказывают, превращая ее в установленный факт, теорию, теорему, закон. Или же опровергают. Эксперимент, в отличие от наблюдения, это исследование каких-либо явлений путем создания новых условий, соответствующих целям исследования. Следует различать мысленный и реальный эксперимент. Реальный эксперимент – это метод, связанный с практическим познанием окружающего мира. Для реализации данного метода исследования создаются исследовательские центры, экспериментальные установки и так далее. Возможность проведения реального эксперимента зависит от наличия соответствующего материально-технического и финансового обеспечения. Например, самой крупной экспериментальной установкой в мире является Большой адронный коллайдер, построенный в Европейском центре ядерных исследований недалеко от швейцарского города Женева. Физики надеются, что с помощью этой установки они смогут получить наиболее достоверную информацию о происхождении Вселенной. Примерами классических экспериментов в физике являются эксперимент Резерфорда, бомбардировка альфа-частицами тонкой золотой фольги с целью установления строения атома. Эксперимент Эрстеда по доказательству воздействия электрического тока на магнит. Свидетельством значимости и роли мысленного эксперимента в формировании теоретических идей является научная деятельность Галилея, Ньютона, Максвелла, Эйнштейна и других ученых, заложивших основы естествознания. При проведении эксперимента целесообразно следовать плану. Формулировка цели опыта. Формулировка гипотезы, которую можно положить в основу опыта. Определение условий, необходимых для проверки гипотезы и установления причинно-следственной связи. Подбор оборудования и материалов, необходимых для опытов.
практическая реализация опыта, сопровождаемая фиксированием результатов измерений и наблюдений выбранными способами, математическая обработка полученных данных, анализ результатов, вывод. Критерием истинности теории является экспериментальное подтверждение гипотезы. После проведения эксперимента и анализа результатов измерений выявляются закономерности. На основе этих закономерностей развивают теорию явлений. Теория позволяет объяснять не только уже наблюдавшиеся явления, но и предсказывать новые. Особенностью фундаментальных физических теорий является их преемственность, то есть практически любая новая научная теория включает старую теорию и ее результаты как частный случай. Теория, проверенная и подтвержденная многочисленными экспериментами, может рассматриваться как физический закон. Физический закон — основанная на научных фактах устойчивая связь между повторяющимися явлениями, процессами и состоянием тел и других материальных объектов в окружающем мире. Одним из важнейших методов исследования является моделирование, замена реального объекта, процесса или явления другим, называемым моделью. Модель — это идеализация реального объекта или явления при сохранении основных свойств, определяющих данный объект или явление. Модели бывают теоретические, лабораторные, компьютерные. Примерами физических моделей являются материальная точка, абсолютно твердое тело, идеальный газ. Для того, чтобы понять и описать эксперимент, вводятся физические величины. Физическая величина — свойство материального объекта или явления, общее в количественном отношении для класса объектов или явлений, но в количественном отношении индивидуальное для каждого из них. С развитием научных знаний появилась необходимость в развитии единой системы единиц измерений. На Генеральной конференции мер весов в 1968 году достигнуто соглашение о международной системе единиц, согласно которому базовыми единицами измерения являются 7 следующих единиц: метр, килограмм, секунда, ампер, кельвин, кандела, моль. Каждый научный эксперимент связан с измерением различных физических величин. Измерить физическую величину — это значит сравнить ее с эталоном, с единицей измерения. Прямое измерение — определение значения физической величины непосредственно средствами измерения. Косвенное измерение — определение значения физической величины по формуле, связывающей ее с другими физическими величинами, определяемыми прямыми измерениями. При обработке результатов измерений нужно оценивать, с какой точностью проводится измерение, какую ошибку допускает ваш прибор, то есть определить погрешность измерений, как влияет сам процесс измерения на объект, который вы измеряете.